Ну, в першу чергу хочу привітати гравців, фанів клубу, всіх любителів баскетболу з початком стартом сезону. Щодо гри, можу сказати, що настрій був гарний у нашій команді, але в першу чергу програли. Підбір. Дуже, ну, якщо подивитися статистику, дуже мало не так агресивно, як маємо грати. Грали мало дуже, ми фолів пробивали. У нас за 12 пробитих фолів це дуже мало. І в ключові моменти ми самі втратили, втрачали м'яч і два, можна сказати, ключових підбирання. Але вже та кінцівка була, але теж такий показовий момент, скажімо так. Тому все це наклало такий відбиток на гру всю. Але це перша гра. Ми будемо далі працювати і будемо покращувати свою гру. Це питання, дякую за питання. Ну, Поздравляю всіх з відкриттям чемпіоната. Я думаю, конечно, хотілося б починати з побіди, но Так, баскетбол есть баскетбол, побеждает сильнейший. Сегодня черкасские мафы были сильнее. Мы неплохо выглядели, но проиграли основной компонент, который преследует у нас на протяжении всех предсезонных игр это подбор. 19 подборов на нашем счете это ужасный показатель. И была выполнена, в принципе, задача по защите 63 очка. Это не так много. И, естественно,. Наши ошибки породили ошибки в защите, породили ошибки в нападении. Был у нас шанс перевести игру в овертайм, был шанс у нас выиграть, но вспомните, сколько глупейших ошибок мы сделали в концовке. И поэтому я говорю, что тот, кто меньше ошибается, тот выигрывает. Напоминать их не буду, вы были все на игре и видели промахи из-под кольца, промахи штрафных и неправильное принятие решения в последних секундах, поэтому это объективно. У черкаса выиграли сегодня. Я собираетесь управлять статистику Ну, я думаю, на следующей игре наш состав пополнится еще одним американцем. Он, в принципе, уже был у нас в предсезонном лагере, да, неплохо себя проявил. Но в бою еще не проверяли и надеемся, что он покажет такую же игру, как сегодняшний новичок. Американец сегодня выглядел очень неплохо. Для первой игры, для его первой игры на профессиональном уровне, я очень боюсь, вы помните, мы всегда брали американцев, которые имели опыт в Европе. В этом году мы взяли первокурсника, выпускника, и были определенные опасения, он сегодня показал себя с хорошей стороны. Ну, я про него сейчас и говорил, да, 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 я про него и говорил, то есть он и в трудную минуту взял, да, еще сделал достаточно много потерь, и, ну, это молодость, со временем придет опыт, и, но я его первым выступлением, я его доволен, им доволен, да. Всего 12 штрафных мы пробивали. Ну, соотношение фолов тоже мне непонятно. 27-17, практически все игроки у нас находились на грани. Поэтому, ну, это не мои комментарии. Задание выигрывать, раз. Второе, поверьте, тяжелое положение. Я не, не могу сейчас говорить об уровне команд. Дайте мне немножко времени хотя бы, может быть, посмотреть с черкасами, считаете, что мы выглядим ровно и можно спокойно обыгрывать эту команду. Посмотреть предсезонки мы видели с Днепродзержинском и Николаевым и Бакакиевым, в принципе, с Днепрозотом. Надо посмотреть команду, как она будет выглядеть с лидерами. Я, поверьте, будем биться за каждую победу. Никто не ставит задачу там поставить, только выйти в плей-офф. Задачи ставятся всегда максимальные. По крайней мере, я ставлю перед командой, и руководство поддерживает, что надо идти выше, подниматься выше и, и продолжать движение. Да. Вы видите, в этом сезоне у нас есть воспитанники Ивана Франковского баскетбола и Калашников. Я ему не дал сегодня время, завоевал место в составе, и шестухи больше времени игрового уже дали по сравнению с прошлыми играми. Поэтому развиваемся потихонечку. Ну, вы говорили, что, ну, что полный по зал, ну, Я рад, я рад и рад, что столько людей пришло, я рад, поддержка была сумасшедшая, да. Я всем благодарен, всем говорю спасибо большое, что вы нашли время и возможности прийти поболеть за любимую команду. И всем большая благодарность. И приходите еще, мы вас будем радовать. Нам предстоит еще две игры. Может быть, вам будет легче. Две игры подряд будем играть. Мы будем играть без выходного. Пятница-суббота. И... Так что можете даже не уходить из зала. Вечером играем. Следующая игра на следующий день в два часа. Я думаю, что вот. это пятница-суббота, да. Следующие игры. У нас такое расписание.